Shorty fell in love, now she doing all my drugs, young Ballin' in the club like lil' mama in my eyesight. She go on with me tonight, we connect like Wi-Fi. Yeah, I'm on the table. Тушите! Надо звонить в полицию. Ну не в полицию. Молодогвардейцев. Можно посмотреть таблички. Тушите, ёбаный театр. Давайте бегите, я закрыть. Тушите, ёбаный. Тушите. Это Рома у нас молодец такой. Решил костер создать. А, ты уже пожарных? Я хотел вызвать. Не надо вообще его вот так вот сдувать, оно ж потом этот огонь куда-нибудь отлетит там в дерево. Гений. Пипец. Просто пипец какой-то. Это возможно, если вот так вот раздувать огонь к дереву, то трава выгорела. А там все выгорело, то, что под шиной было. Она вот так вот костер включали. Я там начал выгребать. А я видел. Я видел. Ты видел? Жарко? Я помню, я там увидел как... Нет, когда тушили было. Ну да. Первый начал. Там может быть штраф даже до 10 тысяч может быть штраф. Нет, кстати, не забыл. О, у нас в этом доме полицейский сейчас стрелял. А с другой стороны? Нет, скорее всего, прям кто-то. Сейчас, наверное, вывеска полицейский участок. Там точно будет штраф. Там по-любому может. Его бы по-хорошему дал. Либо... Слышал, руки его. У него даже сестра есть. Вот Израиль, блин, привет. Блять, нахуй я сюда пришел? Штрафом пойдет учет. А потом кто возьмет здесь? Ладно бы в деревню. Ну да, пошел я нахер. Это вообще сейчас Так все говорят на тебя и
если бы дерево бы это сгорело, тут бы все бы нафиг бы сгорело. Все, тогда бы уже бы... Это еще повезло, ветра не было такого сильного. Ну, как раз сейчас... Ну, как раз как ты сказала. Да уж. Вроде бы двор пустой, вообще никого нет, как пожар начался, все просто прибежали. Права говорит. Какой? Какой Ну, замок- бензин есть? замаскировать? Если замаскировать, нахуя? Нахрена это маскировать? Я про это не говорю. Как ты узнал? Ну, в смысле, ему лицо номер. Вышел. Вперед. Вот, все есть. Кто был? Кто был возле костра? Что это, блин? Сюда, по-моему, тогда вот в этот момент шкаф. Меня не было. Вот кто именно здесь, когда все началось, раньше, сюда. Так они сейчас приедут, они же это, как его, завернут сюда. Из верха они будут заезжать. Так удобнее будет. Слышишь, Андрей, он здесь ни при чем, мне кажется. Он прекрасно здесь. Я вообще там стоял, наблюдал, блин, за этим. Такой смотрю, они чуть подожгли, блин, шину. Так ты же тоже там сидел уже с ними как бы. А, то есть ты сидел, но ты им говорил то, что типа тушить, да? Мне не можно. Тоже верно. А то просто ты как бы... По словам он как бы говорил, что он говорил им тушить. Он с ними сидел, но он по словам ему говорил тушить. Ну кто-то, видимо, либо он, либо Рома. Сейчас потому что еще жарко, не Я думал, вы шли купили. Вышли за магазин. А, во, они вообще сверху едут. Они вообще сверху. Я думаю, Сейчас там он разберется, он у нас молодец, он нас вызвал. Пусть сам и бежит и встречать. Вот, Ярик пришел. Они сейчас, видимо, объедут вот так вот и сюда заедут. Или как вообще, или как они это сделали? Что-то оттуда гул какой-то слышу, как будто оттуда. я убежал, Я вот там вот стоял на... А мне велик надо убирать, или здесь парковаться? Тогда я лучше уберу велик на всякий случай, то он помешает.
тушить. Это не ложно, это просто... Нет? О! Отходим, отходим. Отходим. Ну, присаживаемся немножко. Смотри. Может быть, даже ты попадешь на YouTube. Да? У тебя сколько подписчиков? 330 почти. Ну да, уже 300 почти. А у меня 330. Ладно, что буду делать? А что они сказали? Они сказали, я видел как раз. Кстати, откуда вы ведро взяли? Все-таки дура, ну что? Да блин, где у нас главный свидетель Серега? Вот Серега нам сейчас объяснит все, что будет. Кто поджег? Чё ты? Скажите мне! Кто вообще не надо? Она уже уезжает. Да мне вообще... Рома, ты что, совсем что ли? Ты своей башкой думаешь, там в году? А ты норма с тобой здесь пошел. Я тебя знаю, ты прекрасно знаешь, что я я вообще выноси. Просто шутил говорить, да? Рома, либо это отмазка, либо это какое-то самое тупое решение поджигать мусор. А то бы вам бы еще похуже бы улетело. Что, бля, бери, да, что ли? Сказали, Не подарок. Давай, говори. Видишь? Что? Пожар, огонь, смерть, страх, смерть, и пожар. И запах резины без автомобиля. Да. Все, пожар. Я пожарку выключил. Пожарные пришли, Так мне кажется, это мне кажется, кто-то должен будет потом вычистить, либо это какие-то специальные эти. Я не знаю, это либо уборщики делать должны, либо я не знаю, либо это сейчас это как раз таки. Вот если так. А зачем тебе подъезд?
4К. Да. А где эта камера продается? Да в ДНС. Сейчас их таких Сколько? 3500 почти. Нормально. А сколько стоят они? Кто? Камера? Да. А куда наш подозреваемый? Пошлем. А он, кажется... А, нет. А, ё-моё. Они же ему заплатили. Так им же потом уже штраф еще родокамом будет. Да. Зачем мне? Нет? Нет. Кто поджег? Нет, сейчас победитель свободы с пожарами может быть штраф или даже штраф. Никто не знает, сейчас все разбегутся, никто ничего не знает. Ну, как... Нахер сейчас все разбегутся. Кстати, ну вот как раз Рома с этим, как его зовут? С Артемом Мишу заплатили этому. Прикинь, Как раз Миша за ложный будет вызов искать штраф нас. оплатят. Точно. Точно, блин, уже при него. Блин, тихо. Боже, Рома ушел. Рома сбежал. Она все равно, если не будет, то Рома идет. Нет, нет, его отпустили. Отпустили? Да. Рома просто... Чё? Что? О, паспорт? Обложка для паспорта. Ема, обложка для папы. О, это камера? Да. А прикинь, они еще и Ты паспорт. что, снимал? Ты снимал? Так что ты снимал это все? С самого начала? Практически. А вот это доказательство. Что, вы что, паспорт поджигали? Ты все заснимал? Паспорт подожди. Это обложка от паспорта, это бумажка. Это не настоящая, это обложка. А, я думал, что нереально паспорт подожгли. Вот это уже незаконно реально было. Это уже реально, это уже все, незаконие, все, арестовать. Смерть. Мне сейчас слов нет. Вот как ты думаешь, мне это вот видеозапись указывает на YouTube? Просто. Да. Да? Сколько хайпа будет вообще? Ну почему бы и нет? Наверное. Не, ну а почему? Ну что, выложу его на второй канал, который у меня с нулями подписчиков. Это как раз у меня канал для всяких Где таких телефон видео. с собой? Есть, конечно. А ты сможешь через Bluetooth подключиться? к Номер видеозаписи? запиши мне. Отправишь мне видос? Да. Ладно, погоди-ка. А, уже, кстати, 18 минут оно снимает. Короче, текст. Сейчас, погоди, я это... Пока. Там же есть, да. Еще тем более ведущий безумный. А, это эти, Видишь, как как его? железо? А, GoPro? А, это волокна железные. Ну да, это для крепости сделано. Его тут тоже. Ну это сделано для крепости. Что? Короче, это был полный пипец. Пацаны разожгли костер. Чисто, Подожгли шину. чисто я стою там с другом через окно разговариваю, Дима вот так пробегает, ну это он. Мгм. Он вот так пробегает, короче, видит, тут огонь горит, видит Рому, типа мы подбегаем, видим тут огонь, потом видим то, что типа трава горит, мы вообще с ума сходим, мы берем бутылки нафиг, бежим к водороботу, просим у кого-то рубль, вот. Короче, жестко. Да. Подожди, я тебе могу рассказать, как это произошло. Давай. Короче, попросили у челика зажигалку. Подожди. А как вас зовут? Данил. Меня Михаил. Я тоже Миша. Короче, подожгли картон, начали подкладывать, и вот получилось итог. Ну, в принципе, логично как бы. Ну, а как еще поджечь нормально прям шину? Ну, что теперь? И вот, кстати, доказательство, то, что подкидывали. Кстати, некоторые, если узнают настоящие свойства шин, то их скоро на металлолом начнут сдавать. Сжигай. Сжигать, Блин, гений. брать тупо бомжики будут, шины доставать и не нужны, и просто ложить в это. Железные такие, знаете.
Короче, будут железные штуки ложить, и там будут доставать железо и такие. Короче, за такой экшен подписывайтесь, как бы, ну... И ставьте лайк. Он Да. старался, как бы, Ну, незаметно все снимал, правда, практически все видео. Да, будет много. Пол. Но я вырежу самые интересные моменты и закину их в ролик. Вырежешь Да. самый интересный момент. Нет, то есть не вырежу, а вырежу неинтересные. А ваши лица же можно показывать на YouTube? Вы же разрешаете? Почему нет? Ну, что, логично. Спонсоры данного видео Рома и его дружки. Прекрасно. Короче, за такой экшен подписывайтесь на канал, подписывайтесь на мой канал. Надеюсь, ты оставишь ссылку в описании. Ты, главное, мне ее дай. И такие сейчас тебе дам. подписчики подумают, то, что мы это все поджигали и записываем классный видос. Логично, блин. Короче, Постанова нафиг, да. постанова фейк. Да, вообще фейк. Зашибись. Да, ну в принципе, да, вызвали пожарных, конечно, для фейка. Конечно, нам же заняться не... Поранили палец для фейка, да. А вот и как раз и Да. тот самый картон. Только мой палец замажет, он на ютубе это не взять. Ну, кровь По-моему, там, да. они собирались... Кишки, мясо. Замажь. Мясо, матюки, убийства, 18+, и... Короче, данное видео, наверное, будет заканчиваться. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, на мой главный канал, потому что я это все буду выкладывать. мой тоже. Зашибись! Я сейчас тебя съем. А какой твой канал на ютубе? Я тебе потом ссылку дам. Дам. Ну и по головке дам. Ну, вот так вот. Халабысь и все. Короче, с вами был Икс Дракоша. И всем пока-пока. До свидания. До свидания.